Теперь беру, устанавливаю такие чашечки на клапана, на все, и устанавливаю коромысло. Устанавливаю. Стаканчики установил. Также устанавливаю на место коромысла ровненько, как выпускного, так и впускного распредвала. Коромысло я установил. Сейчас вложить надо будет постель распредвала. И вот здесь сзади вот место для установки уплотнительного резинового кольца. Это масляный канал. Вот здесь передняя часть постели. Герметиком смазал, все обезжирил. Беру, устанавливаю постель на место. Здесь направляющая спереди и сзади. На направляющей ее совмещаем. Беру коленвал, немножко верну назад, чтобы он верхней мертвой точкой не стоял. Сейчас распредвалы буду ставить, и чтобы клапана не загнуть. Мажу постели пастой. Монтажная паста, на которую собирал коленвал. Укладываю распредвалы. Распредвалы не перепутать. Здесь на выпускном X написано. Первый цилиндр кулачками вот так вот ставили. На втором IN впуск. Ну, получается, шпонки вверх. Беру новые сальники. Сальники Victor Rens. Они одинаковые. 81 534 59 00. И устанавливаю. Один и также второй. А после этого смазываю крышки и закрываю. Переднюю крышку надо будет еще локтайдом смазать. Не герметик, ну, не обычный герметик. Здесь пастой смазал, а это локтайдом смазал. Места, где может масло просачиваться. Закрываю крышки. Наживляю болты. И ставлю все остальные крышки. Все крышки идут подписанные. Буква Е стоит вперед. Крышки также смазал. Устанавливаю. И шуруповертом их подворачиваю, а дальше моментом затяну.
Поставил 10 ньютонометров и прохожусь, затягивая. Закрутил крышки распредвала. Теперь устанавливаю экран. Точнее сказать, не экран, а переднюю крышку, то есть верхнюю крышку ГРМ. Притягиваю ее. Устанавливаю шестерни. Подтягиваю и затягиваю их тоже моментом. Поставил 130 ньютонометров. Ключом на 27 держу распредвал и затягиваю один и второй болт. Все. Теперь совмещаю метки, беру комплект ГРМ и устанавливаю его. Возвращаю коленвал по метке. Комплект ГРМ фирмы СКФ ВКМА 94626. Натяжной ролик, опорный ролик и ремень ГРМ. Наживляю ролики. Здесь еще болтом механизм натяжки крепится. Болт М6. И также здесь ролик обводной крепим. Затягиваем тоже моментом. Направляющий ролик сделаю 45 ньютонометров. Там вилка до 52. Я сделаю 45. Натяжной ролик также 45 ньютон. Этот болтик 10 ньютон.
Устанавливаю ремень. Снизу метку я показывал. Покажу еще раз. Вот она метка. И прорезь на шестерне. Беру ремешок. Здесь метки на распредвале. Тоже их хорошо видно. Две параллельно друг друга. Ну и здесь можно по кулачкам ориентироваться. Устанавливаю ремень. Выдергиваю чеку. А вот теперь можно перепроверить метки. Если смотреть, метки распредвала друг напротив друга. И если здесь снизу посмотреть, метка по метке. Ремень натянут. Фиксатор натяжного ролика я выдернул. Можно устанавливать переднюю крышку. Ну, для пущей важности сделаю несколько оборотов коленвалом. Чтобы сказать так, безопаситься, что у нас все крутится. Совмещаю метки. Во. Сейчас все совпало. Можно закрывать крышку ГРМ. Ставлю крышку. Наживляю болты. Нижнюю прикручиваю, а верхнюю. Так, а зачем? Зачем? Я же сначала клапана должен отрегулировать. Посмотрел, какие зазоры должны быть. Здесь получается, выставляем кулачки и зазоры. На впускном распредвале 0,1, 0,16. Поставлю где-то на 0,13, 0,14. На выпускном 0,17, 0,23. Поставлю где-то 0,2. По ним буду регулировать. Это момент затяжки. И здесь указаны, начиная с верхней мертвой точки, какие кулачки, как регулировать. Мы вот, получается, выставляем. Сейчас по меткам выставили. И у нас первым идет клапана А. У нас вот кулачки, которые подняты, мы их и регулируем. Вот этот регулируем. Я сзаду смотрю. Все-таки верно. Вот где клапана А, это мы их регулируем. Получается первый цилиндр и впуск, и выпуск. Второй цилиндр у нас впуск. Третий цилиндр у нас выпуск. Потом на полный оборот коленвала поворачиваем. Следовательно, метки по распредвалу у нас будут вот здесь вот по бокам смотреть. И регулируем уже клапана Б. Как регулировать, я этот момент весь показывать не буду. У меня есть отдельное видео по регулировке именно на этом двигателе клапанов. Можно будет, если что, там посмотреть. А сейчас возьму просто для интереса щуп и померю, какие зазоры в данный момент. Получается,
клапана регулировались. Эти свободны, эти зажаты. Поэтому регулировать однозначно. Регулирую. Отрегулировал я клапана. Вот как раз второе положение. Метки по бокам. И получается, сначала было у нас 3 кулачка поднято, то есть 4 кулачка, 4 пары, 8 кулачков поднято. Потом прокрутил еще 8. 2, 4, 6, 8. Сейчас маслом все немножко моторным забрызгиваю. Одну и вторую сторону забрызгиваю. Беру клапанную крышку, вставляю в нее новую прокладку. Крышку всю отмыл, отдраил. Прокладка фирмы Victorins 71 542 86 00. Вскрываю и сюда ее в паз укладываю. Здесь как внутренняя, так и наружная прокладка. Их 2 штуки. Укладываю. Прокладку уложил. И здесь новая прокладка. Насколько выступает. Вообще прекрасно. Новыми запчастями работать. Теперь беру вот эти места, уголки, где на головке. Вот эти вот. Немножко герметиком как с одной, так и с другой стороны намажу, чтобы на уголках не было подтеканий. Герметик тоже Victorins. Здесь много не надо. Самый уголок. Одна и вторая сторона. Укладываю крышку на место и наживляю болты. Наживляю все болты и затягиваю 10 ньютонометров. Все болты наживил, теперь только остается подтянуть 10 ньютонометров поставить. Клапанную крышку я затянул. Устанавливаю на место крышку ГРМ. Наживляю все болты и закручиваю там, где потом с проводкой, если что, я перезакрепил. В данный момент нижние закручиваю, а верхние оставляю пока. Притягиваю. Так, устанавливаю форсунки. Для этого беру вот такие шайбы WE0113R79B. Эта шайба идет под лапку, которая у нас прижимает форсунку, и ставится она вот в этом месте.
Для чего она нужна? Она у нас работает как сальник. Через болт не дает из клапанной крышки маслу выступать наружу. Также мы берем новые шайбы 1449-264. Это шайбы у нас на уплотнение форсунки. Вот такие вот. Ставим их на форсунки и устанавливаем с ними. Это обязательно каждый раз новое ставить. Помимо этого, также мы берем новые болты оригинальные. Так, артикул получается 144 72 51. Четыре вот таких болта. Болт специализированный идет с конусом. Одноразовый. Форсунки почистил. Все. В начале, когда я снимал, обратку я обломил в первой форсунке. Форсунки я подписывал. Вот обратку, то есть вкручиваю экстрактор. О, и выдергиваю обломанный носик. Пластик пересох, просто высох. Смазываю керамической пастой и устанавливаю на место форсунки. Керамическую пасту я показывал, та же, что я закручивал свечи накала 26712 Фэби. Равномерным слоем намазываю. Только вот здесь, где шайба у нас, это место не мажу. Здесь беру просто горошин, ну не горошинку, совсем маленько спичечную головку литола и одеваем шайбу, чтобы она не падала. Вот, буквально чуть-чуть. Все из-за шайбы. Шайбу раз приклеил, и она не падает. Беру лапку, беру, вставляю ее сразу в форсунку. Также беру сюда, ложу вот эту прокладку и опускаюсь в форсунку, в шахту, в колодец. И наживляю болтом. Точно так же и все остальные по порядку, а потом уже протягиваем. Так как это Common Rail, каждая форсунка устанавливается на свое место. Форсунки прописаны. Если вдруг их менять местами, то надо потом перепрописывать. Также ставлю сразу четвертую форсунку. Форсунки вставил. Написано, затягивается 21-26 ньютонометров. Я поставил 26 и дотягиваю. Все, форсунки я затянул. Теперь с этой стороны устанавливаю рампу, вакуумы. Ну, в этот момент уже не покажу, здесь все скидаю и установлю трубки на форсунке. Сказал, эту сторону не покажу, а чувствую, все равно показывать надо. Потому что бывает даже вот эти мелочи, где-то что-то надо посмотреть. Трубку вставляю на место.
наживляю болт и наживляю гайку. Затягиваю. Установил трубку, ставлю шину на свечи накала. Здесь в конце распилено, гайку я наживил. Там ее потом просто менее удобно. И одеваю на все свечи, наживляю гаечки и прикручиваю их. И теперь устанавливаю трубки. Их надо здесь снимать, иначе не получится. Креплю рампу и креплю трубки. Здесь получается ложим подушки, наживляем трубку, сверху еще подушку и гайкой притягиваем. Итак, все 4. Трубки я прикрутил, рампу прикрутил и проводку здесь прикрутил. Также здесь вот шланги, которые на обратку. И обратку сейчас поставлю новую. Здесь закрутил, а здесь гайки не закручивал. Подтянул. Ну как, подкрутил, но не затягивал. Почему не затягивал? Сейчас воздух, чтобы выгнало, а потом уже подзатяну. Ну это когда зажигание будем включать. Беру новую трубку обратки WE01 1349Y. Та высохла и уже ломаться начала. Устанавливаю ее, защелкиваю и фиксирую. Фиксаторы ставлю. И также ставлю новое кольцо глушителя 771 963. Ну это не оригинальное ФА1. Но должно по диаметру встать, потому что старое уже кольцо пропускало. Да, отлично встало. Все 4 защелки защелкиваю. Левая сторона практически полностью готова. Здесь проводку прикручиваю, подключаю на форсунки и начинаю собирать с этой стороны. Первым делом установлю компрессор кондиционера на место. Вставляю компрессор, наживляю и прикручиваю. Нижние болты я их сразу вставляю и с ними опускаю. Иначе рулевой редуктор нам просто не даст их поставить. Один сверху короткий, второй подлиннее задний. Наживляю и притягиваю головка на 12. А потом беру новую прокладку